Вы считаете, что мы напали на Украину? Мы начали военные действия, да. Мы, мы начали военные да, действия? Да, мы начали военные действия 20, 22 24 февраля. Это не сломленный дух, не сломленный народ, который не готов прогибаться и готов стоять на своей... Российская пропаганда, ну просто в экстазе. Ихнего ватажка Владимира Путина Нарешті кто-то встречает, как справжнего лидера президента. Путин в Ханое встретили президента России в столице Вьетнама так же, как и в Киньяне, как самого дорогого гостя. Утрапа, трапа самолета почетный караул на улицах российские флаги и ликующий народ. Президент России уже приехал в президентский дворец. На площади перед главным входом прошла торжественная церемония. Главу российского государства лично, конечно, встретил Президент Вьетнама То Лам, в честь приезда российского гостя, дадут еще и торжественный концерт, где прозвучат песни о дружбе двух государств. Только что Путин поблагодарил Вьетнам за теплый прием, причем во всех смыслах, и за теплую погоду на улице. І зато радуше з яким встретіли російську делегацію. До речі, ботоксний писок про теплу погоду не просто так згадав, бо в той час, коли він подорожував, Москву накрив ураган, і тут Путін кинув своїх. Повернімося до східноазійського турне Путіна. Він з офіційним візитом побував не лише у В'єтнамі, але й в ізольованій від світу північній Кореї, проти якої санкції вели не лише країни Заходу, але і та ж сама Росія. Кремлівські роти з таким захопленням розповідали про щасливих північнокорейців, які, начебто, так сильно раді бачити Путіна, що не помітили, як самі ж видали, що все це постановка. Ось Вот народний ентузіазм. в котором встречали Путина, и в Пхеньяне, и в Ханое, он действительно впечатляет. Мы понимаем, конечно, что вывести 100 тысяч людей на площадь, главное, выстроить людей в две шеренги вдоль 30-километровой дороги, это большие организационные усилия. Но мы также видим, что искренний восторг. С дисциплиной все Искренние чувства, которые проявляет народ. И вот... Я то вспоминаю, как нас советских людей выводили на Ленинский проспект на Якиманку встречать э, зарубежных гостей. И действительно нас выводили, были разнарядки, мы выстраивались, но мы искренне приветствовали Фиделя, мы искренне кричали Фидель, Фидель, и вот мне кажется, что вот эти чувства искренне, они вот сейчас э, были на лицах тех Хто зустрічав Путіна в этих столицах. Звичайно, у них там дисципліна. Особливо коли в тебе за спиною одразу кілька озброєних спецназівців, то й не таку радість покажеш. Росіян, до речі, теж скоро навчать так зустрічати вожака. Я другої такої країни не знаю, де так больно чоловік. Ну як в північній Кореї вольна дишить чоловік? Нехай тобі зливний бачок Скабієва розкаже. Вона ж минулого року була в КНДР разом із Лавровим. То їй щось там не дуже сподобалось. Несмотря на бесконечные разговоры о строгости северокорейского протокола, прямо сейчас мы ведем съемку в резиденции главы Министерства иностранных дел КНДР. Нас никто не сопровождает. Более того, не было выдано никаких ограничений для съемки. Сразу после этих слов внешне максимально приветливая госслужба охраны КНДР. Здесь они машут нам и широко улыбаются. Берет нас же в кольцо и просит объяснить, что происходит. Репортаж з Кабєєвої був ну точно не про дружелюбність та свободу відмороженого північно-корейського режиму. Вона показувала про те, як за путінськими пропагандистами постійно слідкують цензуру, і що взагалі дуже важко жити у такій країні як Північна Корея. Люди спешат на работу. Если посмотреть по сторонам, абсолютно нормальная, обычная северокорейская жизнь. На восьмой секунде в кадре все-таки появляется человек в строгом костюме и начинает двигаться параллельно со мной. Близко он вроде бы не подходит, но потом все-таки уточняет на русском, практически без акцента, что именно я говорила и зачем мы снимаем. Здесь снова видно, что без присмотра нас решили на всякий случай не оставлять. Принято думать, что культ личности или если тактичнее сказать, уважение к лидеру свету нации таков, что в Северной Корее 90% мужчин имеют ровно такую же стрижку, как у Ким Чен Ына. Но если посмотреть по улицам, оказывается, что это очередной миф про Северную Корею. Иностранные сим-карты в Северной Корее не работают, так что для журналистской группы на всех нам дали один северокорейский мобильный телефон с одной северокорейской картой. Здається, не дуже сподобалось у Північній Кореї, так? Дивно. Чому? Це ж така дружня антизахідна країна, яка не має проблем ані з економікою, ані зі свободою. В информационной политике многое поменялось. Если взять до специальной военной операции, как правило, о Северной Корее рассказывали эксперты, которые сейчас уже находятся за пределами нашей страны, которые работали на Южную Корею, получали у них гранты и рассказывали всякие ужасы о Северной Корее. Ей не просто было и сейчас не просто, и Кубе Конечно. не просто, потому что колоссальные санкции. А Скобеева рассказывала ужасы про Северную Корею уже под час так званой спецоперации. Тоже, мабуть, отрымывала гранты от Південної Кореи. При этом какой гордый народ, все прекрасно знают, и это не секрет, никто ничего ни от кого не скрывает. В Северной Корее есть в том числе ограничения в подаче электричества. Но в тот самый момент, когда к ним в Северную Корею приезжает дорогой гость, несмотря на то, что кортеж президента Путина едет по улицам в 3 часа ночи, потому что именно в этот момент пролетел президент, они включают полную иллюминацию – чтобы показать, что у них все хорошо, то есть это не сломленный дух, не сломленный народ, который не готов прогибаться и готов стоять на своем, несмотря на то, что стоять им очень непросто. А посмотрите, какие цікаві подарунки, зробив Ким Пу портрет, который нагадует надгробок. Сдается, він на что-то То, може, не так кріпка дружба, як про неї розказують по телевізору. Причому про портрет і бюст бункерного диктатора російські ЗМІ ні словечка не згадали. Фото подарунків опублікувало Центральне Телеграфне агентство Кореї. Скабєєва сказала лише про собак. Ну, і сьогодні стало звісно, що товариш Кім подарував путіну в хім'яні двох охотничих собак. Вот так виглядять ці білоснежні красавці рідкої породи Хунса. Собаки выведены из северокорейских волков и являются одним из государственных символов КНДР. Такие собаки отличаются преданностью хозяина, безжалостностью к нападающим. С ними даже можно охотиться на крупных животных, на крупных хищников, таких как тигр и даже медведь. Кличек у нових питомців президента Росії до сих пор нет времени дать їм им імена у Путіна просто не було. Розказав його прес-секретар Пісков. Зато вже рішено жити собаки. Будуть в Москве. Режим кімчанина наскільки відбитий, що навіть не зміг дружелюбно прийняти найближчих путінських посіпак. Міністра війни Білоусова, Лаврова та інших російських чиновників в КНДР максимально принизили. Їх вигнали із зали для переговорів, бо туди, начебто, першим мав зайти саме кімчанин. Зачем зашліта? Зачем зашлі сюди? У нас питання. Дякую за перегляд. Зараз туди йдуть наші керівники. До речі, для Лаврова це вже далеко не перше таке публічне приниження в Кендер. Ось подивіться, як з Конякою поводилися у жовтні 23-го, саме тоді, коли він був там зі Скабієвою. А тут вони намагаються керувати делегацією з Росії. Сергій Вікторович, як настроєння перед підписанням? Смотрите до мене, самі вирішуєте. Що-що-що? Але швидко відмовляються від цієї затії. Покурати. Ось так приїхав до Барина і опинився у ролі холопа. В принципі, як і цього ж разу у ролі холопа опинився Путін, бо приїхав він до Кіма точно не від хорошого життя, а приїхав просити, просити і ще раз просити снарядів та ракет. Это прямо подтвердили российские пропагандисты. В мире отругали, отругали. Не, не. В мире существует, значит, такое представление, что о, Северная Корея это такая страна изгой, которая вот там окуклилась у себя и вот как-то там продвигается с помощью каких-то подачек, которые там китайцы или кто-то ей там что-то там такое подает. А мы это такая страна, которая стремительно приближается к такому же положению. Мы в полной изоляции, там бла-бла-бла. Можно ли отнести тогда вот это вот э, усиливающееся сотрудничество двух таких стран к признакам ну, усложнения ситуации? То есть, как бы да. у нас обращаться больше не к ситуации многом. Я по-другому сейчас нет, спрашиваю: да? не как угу. у Георга Валерьевича, чтобы он а, все хорошо, ну, а наоборот, что. Смотрите, плохо. Северная Корея действительно воспринималась как страна-изгой не только на Западе, но и у нас. В Советском Союзе ну, относились к Пхеньяну. Мы вообще-то а, и к санкциям присоединялись. Ни один советский генсек туда не ездил, между прочим. Вы в на мой вопрос Кореи, Это не официально. от хорошей жизни? Мы вынуждены сейчас идти Конечно. на сближение с Кореей. Вынуждены. Или, нас или? толкают слушайте. туда. Ну, а, ну не от хорошей жизни идем. Это ага. нет. Поэтому, а А кто еще будет снаряды поставлять? Тираны, Северная Корея? Оскільки цивілізовані країни мати справу з терористами не хочуть, тож і доводиться дружити тільки зі згоями. Передношення вистраюємо з тими, у кого армія як воюємо, так вистраємо. К Іран сатвісно КНДР. озброєння північної Кореї є відсталим у технологічному плані. Країна оперує застарілою зброєю часів радянської епохи. Але КНДР має одні з найбільших запасів боєприпасів і запчастин, які сумісні з російським озброєнням. А снаряди, балістика, запчастини до радянської техніки та навіть РСЗВ. Все це ну, дуже потрібно путіну, особливо на тлі ухваленої багатомільярдної допомоги Сполучених Штатів для України. Кількість тут важливіша за якість. Така робота говорить про тому, що Росія сильна, якби как бы не рисували, як как би бы не умаляли. ці вот зарубіжні. СМИ пытаются нам то болванки, то стиральные машины при, при, унизить нас, да, или сказать, что за нас там кто-то будет воевать, и Корея нам эшелонами везет снарядами. Все же происходит с точностью наоборот. Мы справляемся с этой ситуацией, это Запад не справляется. Ну да, Запад не справляется, и саме тому Путин ездит до тоталитарных режимов. За данными Певденно-Корейской разведки, КНДР уже отправила Путину 5 миллионов боеприпасов. Зараз эта поддержка, очевидно, будет легализована и увеличена. Корейцы нам дадут кучу оружия. Корейцы нам уже дали кучу оружия. Не начиная еще. со снарядов и, и заканчивая, возможно, и... ракетами. Дадут, а вот что они дадут, это вопрос. Ну, нам, ну, нам, у нас есть ну, понимание, что нам надо. Нам и нужны корейские РСЗО, нам нужна корейская артиллерия, нам нужны новые корейские ракеты, нам нужна корейская техника. Она не суперновая. Естественно, да, она не супер высокотехнологична, но на фронте сгодится все. У Северной Кореи огромные запасы этой техники, да превышающие Северной Более того, нужды работающие вражей. заводы, из того, что я читал, продолжающие заводы производить по созданию, это вооружение. Абсолютно правильно. Заводы прежде всего снарядов и угу. прежде всего а боеприпасов. А у нас не хватает, что ли? У нас война идет, ну, и там просто а... лишнего не, не, не бывает, да? На войне лишнего однозначно не бывает, угу. тем более артиллерийских снарядов, которые а. всегда в дефиците. Поэтому Северная Корея очень много чего нам может дать из числа техники. Отдельный вопрос – это северокорейские добровольцы. У нас Россия на официальном уровне говорит, что слухи не комментируем, ничего нам не поставляют. Зачем нам сейчас в эфире значит, Антон. федерального канала человек, который ассоциируется значит, с позицией власти, Кремля и все остальное. То говорит, есть когда, -то когда у, у нас провластные эксперты, эксперты с Кремля? Как, не знаю, когда <с> у нас Нет, эксперты, да. ставят фото. на а, фотографии с фронта с северокорейскими снарядами, с северокорейский снаряд, иранский снаряд, российский снаряд рядом а стоят. Ряд. Зачем, это зачем сейчас тем, кто следит, помогать искать эти фотографии? А зачем Антон Валерьевич, вы кроме, кроме критики слева, Нет, вы я не критикую, просто зачем это заявлять? Потому что это очевидно. То есть есть вещи, которые мы понимаем, но которые не нужно проговаривать слух. А вот что Северной -то Корее нужно от нас при таком? Северные Потому что вы перечислили, от нас нужны это деньги, они нам, а мы им. Деньги и еще раз деньги. Северной Корее от нас нужно продовольствие. И Северной Корее от, от нас нужны мы. Кім Ченин насправді розраховує на все: гроші, товари, технології, нафту та всебічну підтримку Росії, завдяки якій пхенян планує фінансово зміцнити свій режим. Це чергова спроба протистояти Вашингтону в міжнародних санкціях. Основною метою Кім Ченина є вдосконалення системи озброєнь, серед яких підводні човни, літаки, супутники, шпигуни, а також посилення ядерного потенціалу. Таким чином Кендер стане серйозною загрозою для свого регіону. Ну а сама встреча Путина с Кимом вторые сутки остается главной на Западе. Россия и КНДР подписали договор о всеобъемлющем стратегическом партнерстве, который назвали уже путинским антинато. Причина, конечно, в четвертой статье договора, которая очень-очень напоминает пятую поправку устава НАТО. Программа Good Morning America. Доброе утро. Америка выходит сегодня не с добрыми для Америки новостями. Звязі Москви Пхеньяна стали ще теснее. Росія може предоставить Кіму свої военные технології угрожаю континентальной території США. Ну то есть Путін буквально создає угрозу для самих США. То единственное, що може притормозити Вашингтон в його агрессивной политике. об'єднуючи свої сили і обіцяючи захищати одне одного від воєнних загроз. Путін і Кім демонструють свою готовність протистояти США. КНДР, отримующая технологии и ракетні программы, створили новые загрозы для Японии та Південной Кореи, а це союзники Сполучених Штатів. Ну и вот это соглашение, договор о всеобъемлющем партнерстве. Это самая грозная, четвертая статья этого документа, которая предполагает совместную защиту в случае нападения на одного из подписантов. Это, конечно, то, что Запад бесконечно волнует и беспокоит. Сама статья сегодня была опубликовано агентством ЦТАК, напоминаю, в НАТО пятая статья, в нашем договоре четвертая статья. Создаем таким образом ту самую экзистенциальную угрозу для Соединенных Штатов Америки. Когда американцам не страшно, их, конечно, остановить невозможно, какая им разница, что происходит с Украиной, даже если что-то начнется в Европе, тоже не страшно. Они, как говорит Дональд Трамп, «отсидятся за лужей, мы далеко». Ну от теперь вони стали ближе, і возможно у Киму з'явиться щось таке, що зробить американців ще ближе к опасності. Як бачимо, сучасна Росія наслідує гітлерівську Німеччину, яка також будувала альянси спрямовані проти демократичного світу. Нова візла по справжньому загрожує вже не лише Україні. Що ж стосується поїздки до В'єтнаму, то в тій країні, як ми знаємо, бамбукова дипломатія Дружать з усіма, але уникають будь-яких формальних альянсів, і це Росії дуже не подобається. То що відбувалося між США і В'єтнамом, нам нужно буде подумати, щоб то ж саме було між Росією і Україною в будущем. В'єтнамське керівництво, по мере, то що я візу за останні роки, але чітко розділило історію і сучасність. То есть то, что в истории остается, для них остается и болью, и так далее, и тому подобное. Но история не давит на современную политику. К сожалению, вот у нас иногда история давит на нашу политику. Вьетнамцы пошли по мудрому пути. Они четко разделили. Вот был период, все, он остается в истории таким, каким он был. Сегодня другая жизнь, другая история. Угу, прекрасно. Другие я просто просил бы все-таки <с> маленькое <къех> уточнение, поскольку Андрей Владимирович вот меня вот поправляет, я хотел бы тоже выяснить, чтобы я, не дай бог, каких-то ошибок не допускал в будущем. То есть вы когда говорите, что нам надо будет подумать по поводу Украины, вы хотите сказать, что это мы напали на Украину, и мы начали войну с Украиной? Yes, да? Я говорю о том, что результат наших военных действий на Украине... Нет, вы просто мне сейчас объясняли, кто на кого нападал, и это очень важно, и потом вы вот эту фразу. Я просто хочу понять, вы считаете, что мы напали на Украину? Мы начали военные действия. Да. Мы начали военные действия. Да. Мы начали военные действия 24 февраля. А до 24 февраля? А что там было? Там были боевые действия разве? А не было, да? Ничего не было. Нет, мне просто для ясности. Все, вы ответили. Ого, ну хиба можно про таке в эфире федерального канала говорить? Тема нападу Росії на Україну табу краще про В'єтнам. Росія усіма силами намагається перетягнути його на свою сторону, щоб В'єтнам допомагав обходити санкції і підтримувати економічно. Крім того, країна має великий запас радянської зброї і техніки, що також може бути предметом таємних переговорів. Сполучені Штати, які минулого року покращили свої відносини з азійською країною і є головним торговим партнером В'єтнаму, вже відреагували різко. Але словесної реакції замало. Не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось.